Сейчас я, короче, этот присобрал вещички и буду ехать в Черновцы. Там надо будет ехать это садиться на автобус, потом через множество разных поселочков проезжать. Ну я на камеру засниму, покажу, как это оно. Еду в больничку, тут некоторые вещи я привезу, некоторые вещи я заберу. Ну, немного по пути в город покажу. Так, иду на автобус, на сами черновцы. Вот этот тот беленький, я на него. Снимаю на телефон, так как я одна в больничке. Ну как одна, с Вадюшиком. Влада не пустили, так как мы перевелись в другую больницу. Мы сейчас находимся именно в самих Черновцах. И тут коронавирус еще есть, поэтому Влада не пустили. У нас тут балкончик такой есть, О, голубь. Мы вчера вечером, ближе к ночи, приехали сюда. Малому было очень плохо. В той больнице ему ничем не могли помочь. Мы просто срочно просто взяли, собрали вещи и уехали оттуда. Нас поселили вот сюда. Тут двухместная палата. Вот там расположены мы. Малого вчера капали. Капельница стояла. Тут пусто. Вот так выглядит детская кроватка. Вот все красивенько. Дверь одна. Так. Свет. Тут немножко, наверное, будет качество плохое. Освещение такое. Унитаз. Рукомойник. Э душ. Ну, в принципе, все есть. Отлично. И еще. Еще, еще тут такой коридорчик. Тут есть вешалочки такие. Тут есть шкафчик. Я только сейчас заметила, куда поставить вещи. И вот такой балкончик. На него можно выходить. Вот так вот. Нам сказали, если захотите погулять, Выходите на балкончик. Так, короче, приехала. Я уже сейчас иду именно в саму больничку. Страшно. Реально страшно вот ездить на здешних маршрутках. Это все равно, что какой-то там Богдан, которому лет 20. Но он в несколько раз хуже в состоянии. И тут такая гора, спуск, блин. Ты думаешь, ее ё... По коридорам здесь гулять нельзя. Мы только в палате. На коридор... Я могу выходить только в коридор для того, чтобы микроволновку пойти разогреть, что-то чайник или в холодильник что-то положить, либо взять. Вот так вот зайчик. Лис поддыхает. Я смотрю, вот тут сериальчик. А, там йогурты, ну и, короче, вот так вот. Куча кульков, куча всего. В кроватке малой не спит, он спит со мной. Так безопаснее всего, потому что если он встанет, он может упасть. Он а тут ходит, она смотрит. Ну, как-то вот так вот. Ну, ничего. Условия очень хорошие, я считаю. Вот так. Взял я кое-какие вещи, Дарина покажет. Сейчас иду дальше, в больницу, в больницу и в больницу. Выход должен на новый. Очень красиво. Ну, так видно, что значит К1, К2. И там mm -hmm. ты говоришь Донецкие в крутых да, домах, слева. да? Она, а кстати, на первых этажах вот я бывала mm -hmm. проходил он окна, вот допустим там, там, там. Там кто-то живет? Да. Обалдеть, что реально в землянке? Да, да. Вот так оно получается всегда. Вниз вверх, вниз вверх. Машины, машины. О, частные домики. Я потом, наверное, этот, когда уже спокойный остановка, ну, я сам себе буду поражаться, как настолько я это и снимаю, и иду, и, и на карту смотрю, и по сторонам. Самое хорошее и самое классное, что нас сегодня выписывают с больницы. Все, можно уже ехать будет домой. Уже состояние Вадюхина хорошее, бегает, играется. Позвонили там, нас заберут. Это... Сейчас у нас 10.48, и приблизительно в час-два уже нас будет выписывать. То мы поедем с радостью. Вадик реально живенький, машинами гуляется. Может быть, может быть, на уличку еще с коляской выйдем. Заедем, он сам пусть себе подарочек выберет. Бо медики реально тут ну, не профессиональные. Как мы вот это попали в ту больничку. Обкололи только в попку ему уколов 14. Да помимо этого, короче, надо было катетер ставить. Врачи очень сильно быстро меняются. 7 дней в неделю, а 6 врачей. Никто не хочет ничем заниматься. И не профессиональные они. Вот так. Даже катетер не могут поставить. Стоят там только этот консилиум собрался, даже с реанимацией пришли с реанимацией. Ой, света нету, я фонарик включил. Ой, там, блин, этот. Там вены тонкие, блин. Такие вены тонкие, нормальные вены. Я еще даже переспросил у квалифицированного человека, медика, говорю, какие это вены. Да отличные это вены, легко брать. Кровь из вены. Вот. И, а, и вот, как говорится, плохому танцору и... Одно место мешает, ну скажем, пол. <свят> вот так вот. Плохому танцору и пол мешает. Да. Поэтому пришлось, короче, они и хрипы еще пропустили. Ну там вообще разговор на тематике этой на минут 30-40. Если рассказать в подробностях, как это все было, и только один момент, и только с больницей. А мои квесты приезда сюда. Тут еще ошибка такая вот местных там бизнесменов что у них э, SEO маркетинг короче я просто смотрю по моменту чи прошел а еще нет я уже тут все на память знаю все на память я уже иду даже вот без навигатора то короче если допустим ты где-то там находишься и тебе необходима какая-то там аптека да просто-напросто на карте посмотрел аптека там плюс помимо того, что ты увидел, что там есть аптека, набрал какое-то лекарство, которое тебе действительно необходимо. Есть, есть, нету, ищешь следующую аптеку. А здесь же какая-то аптека будет помечена на карте. Но это процентов 20-30 аптек всего лишь, которые реально помечены на карте. Так же самое и с кафешками, с какими-то еще другими моментами. Поэтому оно вот так вот. Тяжеловато тут что-нибудь найти, да и все. Вот это реально является такой проблемой, и получается этот и людям неизвестно, что где находится, и как бы бизнес получает меньше прибыль, какую, которую он бы мог бы получать из-за того, что типа люди просто не знают, что там действительно есть или этот ресторанчик или эта же кафешка. Вот так. Сейчас пропускаем машинку, хотя, несмотря на все, она меня должна пропускать потому что у него выезд. Вот так вот. Вот. Все, я уже на гору поднимаюсь. Уже мне осталось совсем немного. И нет, не подумайте, это не бомжик. Это наш папа. Вторые сутки на ногах бегает по аптекам. Везде бегает. Там гуманитарка. У него в пакетах. Ой. Ну, короче, весело отдыхает. Сейчас, может, уже домой пойти. Это капец. Вот, кстати, окна скотчем обклеены. Ой, отдыхает. Сейчас сижу уже жду выписку. Получается, вот эта вот палата, второй этаж, там где вот это вот окно, это балконное, это стопроцентно ихня. Вот такая вот эта больница, первый этаж, это получается все коронавирусные. И вот такие вот она объемы имеет. Так что сейчас сижу, жду, тут час остался, максимум полтора, и уже выписывают. Мы постараемся сейчас попроситься и заехать еще какие-то магазины типа метро возможно и там что-то интересное вкусненькое купить бо у нас где мы на данный момент находимся и выбор маленький да еще и при этом что маленький выбор да и цены очень очень большие кусаются и каждый день цена повышается вот на одну гривну шо ты ага. берешь, хочешь его прямо здесь можно посадить? Вон Все, аль. куда это мы этот идем? Как называется? Экватора и в нем есть Walmart. Ты Только с больницы выписали. -мо. Посмотрите, сколько радости. Давай. Хоп, посадим, попшикаем. Септик где? Ты можешь вот здесь. У меня. В кармане. А то не то и не ну и то. Все, хватит. Мы основное не Пись, проверили. Может, поможешь? Что мы им помогали? Поехали. Здесь, ну, это не надо. Это сейчас. Держи. А что я? Держи! Держи. Волос какой-то вот вот. Что, мы заходим, заходим. Смотри, Смотри, земля, тут все для такого вот удобрения, туризм. Туризм, туризм, пошли, Едем. Что это такое? Мясное уже пошло, мясное. мини с сыром. Вадюша, как вы себя почуваете? Так, что еще? Бери. Вот пам, пам. Кидай. Я потом тебе там еще покажу, что я взял в магазине. Так, вот такие вот цены, вот такие вот колбасы. Так, уже вышли, скупились. Ты снимаешь? Снимаю. Все. Мы скупились. Выбора очень мало, если да. честно. Почти даже ничего нет. И цена. И, ну, в принципе, там какой-то, какая-то зона была на втором этаже, но мы туда не можем подняться, так как там нет лифта. Так что приехали домой. Вот это кулики, еда и больница. Сейчас надо будет все расфасовать, все открыть. И после этого уже выйдем на звездок, да и расскажем. Все, мы уже вернулись домой. Вот водюнечка, он уже в хорошем самочувствии. Нет, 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 вот наша нет, нет. стирочка. Еще стирается. Корестируемся, конечно, после больницы. Воу! Кума нам ходила гуманитарку в Чернопсах. Не знаю вообще, что тут находится. Это, я смотрю с вами это впервые. Значит, она нам взяла. Посмотри, что происходит. Ой-ой-ой, аккуратненько, не пугайте так. Так, она нам. Взяла вот эту вот штучку. Это что? Это шампунь, наверное? Да, шампунь. Это шампунь просто, понял, что шампунь. Тут ни слова по нашему нет. Так как это же нам передают забуграху мониторку. Вот такой шампуньчик детский. Пахнет клубничкой, тут нарисована клубничка. Интересно, она вообще хорошая или нет? А, он прозрачный. Я думала, будет какая-то химоза этого розового цвета. Раз клубничка, это детский. Дальше. Все детское. Ну, это все детское. Набрала все для Вадюшкина. Это какой-то детский кремчик. Он закрытый. Тут даже какой-то... Что это? Кьюр -кот, кьюр -кот, да? да? Вот детский кремчик. Как я поняла, после купания. Вот такой вот. Салфетки тоже. Да, ничего себе. Памперс. Да, да. Но ну, это тоже. Тут ни слова по-нашему вообще нет. Только Италия, Испания, Но у нас очень дорогие вот. салфетки. Памперс либо фирмы Хаггис. Вот 90, 90, да. Это самые минимальные. Вот такие вот. И. Это тоже... Вы тоже гум... Нет, это тут, видишь, тут цена 35 гривен. Я... Это ты пачку положи, которая у нас была, это мы покупали. Кстати, тут очень выгодно, вот, вот там, вот. где мы, тут очень выгодно, там, где мы, покупать влажные салфетки, потому что тут сколько штук? где-то около 100, а вот 120 штук 35 гривен. Я антибактериальную пачку покупала, там тоже 120 штук, но я покупала за 29. Тут намного выгоднее, чем в Киеве брать салфетки влажные. Вот, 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 да. Вот, вот это вот гуманитарка, это просто пачки попутали. Вот такие вот, тоже не слова по нашему это полностью все детские. Вот так вот выглядит. Вот она взяла нам, ну не нам, Вадюшку, вот такие вот йогурты. Вадюшкину сейчас нельзя кушать ничего молочного ему, можно все безлактозное. И она нам взяла, да, тут. Написано, не знаю, на каком-то языке, может, на английском. Скорее всего, что вот без лактозы какие-то йогурты. Будем пробовать давать, но ну, немножечко попозже побежал, побежал, пирожочек маленький. Вот, они со вкусом ванили, как я поняла, тут написано. Кстати, на такой йогурт это сколько? 600 калорий? Сейчас вот чего-то так точно. Не, ну тут написано 600 калорий. А там написано 1200 мл, ну, это, это просто... за 4 штуки каждый по 300 мл. Да, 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 ну это видишь, это, наверное, может, если какие-то проблемы с питанием или что, потому что очень калорийные. А 30 да, грамм протеина. 30 вот грамм этом. протеина, да. А, это протеиновые йогурты просто. Для качков. Но она же говорила, что это все для детей, это детские йогурты. Вот так вот, и две пачки памперсов она взяла. Это трусики, нет, это обычные памперсы. Вот, две пачечки памперса вот такие дают у нас в Украине, такие не продаются, Но ну, по крайней мере, мы в Киеве такие не видели, хотя вряд ли продаются, потому что фирма Пикалина Пикалина Бэйби, вот, мы такие не видели, вот такие вот он. две пачечки, пятерочка от 11 до 25 килограмм, и это, ну, все бесплатно было, вот такая вот гуманитарочка у нас вышла. Вон а вон тумбочка. Это медикаменты просто. Пойдёс. Может быть, потом расскажем, какой ужас у нас был с этими медикаментами, с этими врачами. Но сейчас все хорошо, и это радует.